Всем салют, меня зовут Вадик и в эфире Угадайка. Сегодня мы попробуем угадать ответ на такой вопрос: могут ли у человека вылететь глаза, когда он чихает? И после этого мы сразу проведем очередной розыгрыш 500 рублей среди участников, которые посмотрели прошлое видео внимательно и оставили комментарий. На днях мне друг мой рассказал, что он смотрел какой-то фильм и увидел в нем, как парень, когда чихал, лишился глаз, то есть у него вылетели глаза. Мне это стало как-то смешно, потому что я не мог поверить в это. Поэтому я начал искать информацию в интернете. И особо меня позабавили некоторые из комментариев, которые люди пишут. Я их где-нибудь здесь на экране размещу, чтобы вы тоже увидели и посмеялись от души. Научные факты и ученые утверждают, что такого произойти никогда не будет. И все это по одной причине. Органы, которые находятся в горле, носу и участвуют в дыхательном процессе, никоим образом не связаны с органами, которые расположены сзади глазных яблок. Поэтому, насколько бы сильно вы не чихали, насколько бы сильно кто-то вас там не вспоминал, ваши глаза всегда будут оставаться при вас. Некоторые ученые также говорят, что природа придумала защитный механизм. Вы могли заметить, что когда мы чихаем, у нас глаза автоматически закрываются. Но это также никоим образом не обеспечивает защиту для глаз при чихании. Поэтому ответ на вопрос: глаза всегда будут на месте. И сейчас приступаем к розыгрышу, идем за компьютер. Я все сниму на видео, покажу. И также сегодня будет опять два победителя, поскольку за прошлый выпуск наш один из победителей не смог получить приз ввиду того, что у него нет кошельков, и он попросил отдать приз другому. Поэтому мы также разыграем за первое видео еще один раз. Погнали! Итак, друзья, приступаем к розыгрышу. Как я и сказал, что с нашего первого видео победитель не смог получить приз, поэтому я использую автоматический сервис ITRPC, который выбирает рандомно комментарий. Вот мы жмем Comment Picker, сервис работает, все, вы можете на него даже зайти, проверить. И также я здесь открыл окошко, чтобы показать точное время. Здесь нет никакого монтажа, все по максимуму справедливо. Вставляем ссылку нашего первого видео, жмем поиск. И видим, что в розыгрыше участвуют 14 уникальных комментаторов. И также здесь участвует канал Угадайки, но если он вдруг попадет, мы будем дальше крутить. И также если попадет Foxblade, который уже выигрывал в этом видео, то мы также будем дальше крутить. И еще Давид Баев, он был вторым победителем в первом видео, поэтому опять же, если он попадет, мы здесь будем дальше крутить, пока не выиграет у нас уникальный победитель. Скажите спасибо Foxblade. Итак, давайте вот, когда здесь будет 50, мы нажмем Pick Winner и выберем победителя. Итак, раз, погнали! Ура! Поздравляем! LikeSL выигрывает в первом видео 500 рублей. Поздравляю, LikeSL. Все подробности в первом комментарии, который я закреплю. Поздравляю тебя с выигрышем. И мы переходим к второму нашему видео. Где уже... Так, случайно нажал опять на первое. К второму. Также копируем ссылку на с нашего видео. И идем на сервис. Идем назад, Random Comment Picker, и вставляем в поиск URL. Итак, у нас 24 уникальных комментатора, все участвуют в розыгрыше, абсолютно все комментарии. Единственное, замечу, что те, кто оставлял в комментарии пароль, который собрали из видео, я имею в виду чисто пароль, там 3 символа. Такие комментарии в розыгрыше, ребята, не будут участвовать, сразу говорю. А также комментарии, которые состоят из одного слова. Поэтому просьба писать ваши идеи по поводу видео и
вы сможете принимать участие. У нас условия розыгрыша максимально упростились. Я после розыгрыша сообщу некоторые детали. Итак, давайте, когда будет, выберем, ну, тоже 50 пускай будет, как в первом розыгрыше. Нажимаем и выбираем победителя. Осталось 10 секунд. Набираемся терпения. 2, 1. Выбрали! Ура! Аноним Иванович. Если я все правильно понял, молодец. Написал ответ на загадку. Комментарий супер, спасибо. Тебя я также поздравляю с выигрышем 500 рублей. Все детали в первом комментарии. Спасибо, ребята. Переходим дальше. Итак, друзья, я решил еще больше упростить возможность участия в конкурсе. Теперь нужно всего лишь написать комментарий, что ты думаешь о теме видео, согласен ли ты с нашим ответом, который мы угадали, либо у тебя есть свой личный ответ, свои идеи. Пиши в комментариях, и в следующем видео мы проведем розыгрыш. А также, я надеюсь, ты не забыл собрать пароль и зайти на наш сайт и получить интересные вопросы или загадку, на ответ на который ты можешь также написать в комментарии. Если ты не смог написать какой-то комментарий, не знал, о чем написать комментарий, то наш сайт тебе поможет. Спасибо за просмотр, желаю вам хорошего настроения и до новых встреч.